В этих хлебах моя будет видна нация, народ духовное простор в нашей, в нашей страны. Потому что мы сейчас не дивлюсь на то, что очень с любовью дивлюсь, то, что происходит в Украине, то, что будуется, то, что с последнего сил и правительства, и все, и президент намагаются, чтобы изменить, чтобы мы достойно отмечали. Мы... Это а Каждый из нас, мне кажется, что мы должны сейчас работать на то, чтобы подняться больше на имидж нашей державы. И на всех этих речах мы знаем, что удивована не будет для иноземцев наши стадионы або что то, что мы зараз будем, но удивована мая будет наш народ и вот наша культура, традиции и вот я акцентирую на, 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 это на, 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 вот. и не то, что мы что с вам пропонуем Напаки, я хочу, чтобы мы разом что сделали. За, великий мяч, уявите себя. Коли, например, встречаемся, там играют журналисты Польши, Украине. Ну, по понятно, играем, играем в футбол. Но если она станет иншим мяч, так, два раза больше мяч, не просто играть, играть не для а, победы обучусь, что мы могли стать сумки, чтобы она нас объединяла. Там наша лого футбол объединяет, футбол Юнайтед вот для всех, чтобы она нас объединяет. Мы мы объединяться вокруг чего-то. Потому что сегодня, ну, бачите, то, что выбивается во всем свете. И здесь в футболе, когда на стадионе бачишь, там не бачишь, кто какого колера, чи якой национальности, чи при принадлежит партии, чего. У нас крайне единая, я как мой друг сознание ko je Sergej Basilenko, da uh, Ukrajina edina, jak uzlike gamaka, ki jo raguli vjažite. Jaz zelo ljubim te stvari, ko vjažiš um, kilim uh, s matuskami, imaš prav, ona svojobazna. интрига. Когда я, например, писал книгу, вот в Украину вышла моя книжка, она на продаже нет, просто чтобы не думали, и за уже не имеет книжки, пару штук залишился, вот я для... Так, и самое основное в этом, то, что клипы побачите, те мы начнем вязать с размером стадиона. И там будет 2 миллиона узелок, может и больше узелок. И каждая лузина должна будет сделать свой узелок на цей килиме. Вот основной. А цей килим, футбольный килим, должен быть оброблен национальным кодом. И как зазначил один священник, правда, вот и каждый наступит час коли вся вот стадионе а, перетвориться а, на у них а, навколо будет а, орнамент вещи это код нации коли 100 тысяч а, болванник сидит на стадионе он превращается а, через страсти а, а, с такими а, а, они могут жигаться ломать все но а, нам треба побраться с балуванами то чтобы а, вот, вишиванка, мне издается, это код, это оберег. И вот на нашем стадионе футбольном поле, который мы будем вязать, э, вот в основном э, она будет э, на около, э, на колу, э, те будет, цей те теме будет э, раз.